Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире детская телестудия Пионер ТВ и с вами Халикова Аделина. Учащиеся школы номер 2 вместе с педагогом Дома пионеров и школьников Залиловой Зили Закариевной приняли участие в республиканском туристском фестивале детей с ограниченными возможностями здоровья «Костер на снегу-2017», который проходил в городе Уфе. Это мероприятие, организованное Республиканским детским оздоровительно-образовательным центром туризма, краеведения и экскурсий Министерства образования Республики Башкортостан за счет средств, выделенных благотворительным фондом «Мархамат», прошло с целью активизации туристско-краеведческой работы, содействия социальной адаптации, расширения кругозора детей с ограниченными возможностями здоровья. На фестиваль также приехали ребята из городов Уфа, Октябрьский, Туймазы, Салават, Давлеканово. Программа включала обзорную экскурсию по городу Уфе, их именами названы улицы, знакомство с памятниками и архитектурными достопримечательностями города, посещение Республиканского музея истории и образования, Башкирского государственного художественного музея имени Нестерова. Детям были представлены туристские направления детских объединений Центра туризма, краеведения и экскурсий, в одном из которых, скалолазании, участники могли потренироваться. Ребята приняли участие и в вечере бардовской песни, услышали замечательные исполнения авторских произведений местных самодеятельных поэтов и певцов. На следующий день совершили поездку в детский спортивный лагерь «Локомотив», что находится в поселке Юматово Уфимского района. Замечательным событием в их жизни стала прогулка на лошадях, запряженных в сани по сказочному, заснеженному лесу, экскурсия в местный зоопарк. Как отблеск от заката, костер меж сосен пляшет. С удовольствием приняли они участие и в спортивно-туристской игре «Костер на снегу», пели туристские песни. Подружный хор «Гори, гори ясно, разгорелся огонь». Тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как поется в туристской песне: «Не за огонь люблю костер, за тесный круг друзей». Всех ребят объединил в эти незабываемые дни фестиваля яркий костер дружбы. Организаторы вручили ребятам памятные подарки, книги. На этом все. До свидания.